Сергей жил в небольшой деревне около живописного леса. Одним из его любимых занятий было изучение местности. Он редко отказывал себе в удовольствии прогуляться меж густо растущих деревьев и мог делать это в любую погоду. Это увлечение появилось у него с детства. Еще будучи маленьким мальчиком, Сережа частенько убегал из дому, чтобы исследовать близлежащие леса. Его родители быстро привыкли к регулярным исчезновениям сына, настолько манила мальчика природа. Чаще всего Сергей бывал около железнодорожных путей. Они простирались через некоторую часть леса. Это место было каким-то особенным, хотя сами рельсы уже давно не использовались по прямому назначению. Они были старыми и заброшенными, наследие исчезнувшей страны. В очередной раз мужчина решил подышать свежим воздухом в лесу. Ноги уже по привычке привели его к заброшенным путям. На улице стояла прекрасная погода, грело солнышко, ветер почти отсутствовал, в округе царила тишь и благодать. Сергей был опытным человеком в вопросе таких путешествий, поэтому всегда имел при себе необходимое снаряжение. А еще он всегда брал с собой перекус, если планировал гулять долго. В тот день прогулка не предвещала ничего необычного, но это ощущение было обманчивым. То, что мужчина увидел возле железнодорожных путей, очень сильно его удивило. Даже повергло в шок на несколько секунд. Любитель лесных прогулок неторопливо шел по своему маршруту, наслаждаясь красотами матушки природы. Сергей давно заметил, что пейзажи в этом лесу почти никогда не повторяются. Внезапно мужчина заприметил боковым зрением какое-то движение в стороне. Затем по земле стремительно пробежала чья-то тень. Сергей скрылся за деревом и даже немного испугался. А вдруг по лесу разгуливает волк или какой-нибудь другой опасный зверь? Он пытался выследить загадочного гостя, но это было непросто. Тень то появлялась на считанные мгновения, то надолго исчезала из виду. Вскоре Сергей понял, что чье-то темное отражение на земле было относительно небольшим. Значит, бояться нечего. Скорее всего, никакой опасности в этот раз не было. Однако воображение мужчины упрямо продолжало рисовать тревожные картины. Нужно было окончательно убедиться в том, что зверек не волк и не бродячая собака, и не представляет собой угрозы. Несколько мгновений спустя картина слегка прояснилась. Хвост животного наконец-то оказался в зоне видимости. Он был достаточно пушистый, а это значительно сужало круг подозреваемых. Первым делом Сергей подумал о том, что по лесу бегает белка. Зверек ловко ускользал между деревьев, направляясь к железнодорожным путям. Мужчина аккуратно следовал за ним, не торопясь уменьшать дистанцию. Конечно, ему хотелось подойти как можно ближе, но это было слишком рискованно. Мог спугнуть зверька, а понаблюдать очень хотелось. Сергей понял, что одной только слежкой ему не обойтись. Он начал звать животное мягким и спокойным голосом, используя разные варианты звуков и свистов. Загадочный зверек не оборачивался, но иногда мог притаиться и выжидать удобного момента для дальнейшего забега. По следам животного и некоторым его повадкам мужчина начал подумывать о том, что он выслеживает в лесу кошку. Скорее всего, она потерялась или была кем-то брошена на произвол судьбы. В деревне такое явление было весьма распространенным. Если питомец надоедал нерадивым хозяевам, те увозили его в лес и оставляли там. Сергей хотел оказаться как можно ближе к животному. Он ведь мог накормить беднягу и даже забрать с собой. Мужчина так сильно любил животных, что никогда не оставил бы в беде брошенного котенка. Чуть позже мужчина умудрился максимально приблизиться к животному и мог его рассмотреть. Да, это действительно оказалась кошка. Вот только она была совсем не одна. Теперь стало понятно, почему она так целеустремленно куда-то направлялась. Позади нее виднелись маленькие котята, которые следовали за ней. Кошка-мать покрутилась возле них какое-то время, а затем начала уходить прочь. Она заметила человека, следящего за ней. Кошка не только не испугалась Сергея, а начала как будто звать его за собой. Она несколько раз отходила от него подальше, а затем оглядывалась, ожидая его приближения, подзывая мяуканьем. Мужчине стало интересно, чего хочет его новая знакомая.
Он шел прямиком за ней и не совсем понимал, что происходит. В конечном итоге они добрались до другой части железнодорожных путей. Как вдруг мужчина услышал странный звук. Это был плач крохотного ребенка. Кошка уселась рядом с младенцем, а Сергей на несколько секунд обомлел от увиденного. Он не сразу пришел в себя, были мысли, что это все сон. А когда он понял, что увиденное — это реальность, а не мираж, бросился к маленькому ребенку. Кошка принялась шипеть на Сергея, когда тот попытался взять младенца на руки. Было ясно, что их встреча далеко не первая кошка как будто защищала свое дитя. Видимо, ее материнский инстинкт сработал и на человеческом младенце. Это кажется нереальным, однако был очень громкий случай, когда взрослая тигрица воспринимала маленьких поросят как своих детей. Сергей не понимал, какие действия ему предпринять. Он решил не злить кошку и не провоцировать ее на агрессию. Мужчина стоял в стороне, наблюдая за весьма странной семейкой. Да уж, такое зрелище суждено увидеть не каждый день. Теперь мужчина был огорошен по-настоящему, ведь ему нужно было спасти всех. Никого из этих беззащитных созданий нельзя было оставлять в лесу. Хищники могли добраться до них в любой момент. Сергей протянул кошке свою еду. Ей нужно было подкрепиться. Кошка не отказала себе в таком удовольствии, ведь была очень голодна. Она охотно забрала курятину и принялась ее есть. Затем мужчина протянул животному еще несколько кусочков аппетитного мяса. Кошка замурчала и, кажется, даже начала ему доверять. В удобный момент Сергей снова попытался взять ребенка на руки. Теперь ему никто не препятствовал. Его найденышем оказалась крохотная девочка. Она перестала плакать. С виду с ней все было хорошо, наверное. Ребенка оставили здесь недавно. Возможно, несколько часов назад. Сергей принялся укладывать котят в рюкзак. Он решил перенести их таким образом, а маму-кошку просто позвал за собой. Так было удобнее для всех. Спаситель скорым шагом направился в деревню. Кошка бежала за ним, а детвора, ребенок и маленькие котята были в надежных руках. Мужчина быстро пристроил животных у себя в доме и направился с младенцем в больницу. Врач осмотрел ребенка. Конечно, ему требовались кормление и уход, но в целом все было нормально. Сергей забрал младенца домой, а перед этим объяснил всю ситуацию доктору. Требовалось найти родителей малыша, либо отдать его на усыновление. Но этим можно было заняться позже. По возвращению домой мужчина обнаружил довольных котят. Те дружно устроились в просторной комнате и, кажется, немного свыклись с новой для них обстановкой. Кошка тоже чувствовала себя комфортно. Сергей назвал ее Маруськой, а с прозвищами для котят решил повременить. Он хотел лучше понять их характеры. Кстати, животные тоже попали на осмотр к сельскому врачу. В деревне не было ветеринара, поэтому общий осмотр провел обычный доктор. Вердикт: их здоровью ничто не угрожало. Сергей ликовал от радости. Через несколько недель мужчине пришла весточка о том, что девочку никто не ищет. Видимо, от нее отказалась мать и поступила так со своим ребенком, просто отнесла на заброшенные ЖД пути в лес. Девочка была передана на усыновление. Сергей захотел стать ее отцом, он просто не мог отдать это маленькое чудо посторонним людям. Мужчина спас ребенку жизнь, а теперь захотел делать ее счастливой и дальше, по-отцовски. Но самое невероятное заключалось в том, что в этом деле ему помогла кошка. Именно Маруська привела Сергея к нужному месту. Они вместе спасли этого крохотного младенца. Вот такая необычная приемная мама оказалась у девочки. Кошки хоть и ведут себя довольно отстраненно, но иногда способны на такие сильные поступки, помогая другим малышам, оказавшимся в беде. Кошка как будто понимала, что происходит на самом деле, и, встретив человека, поспешила его отвести к малышу. Но настоящий герой. Если бы не Маруська, то малышка просто не выжила бы. Все такие животные чувствуют человеческую боль и стараются помочь. Вот с кого нужно брать пример. Дорогие друзья, если вам понравилась история, обязательно подпишитесь на канал и оставьте комментарий. До свидания.